ребенка, чтобы взять его с собой на пикник. А давай позовем на пикник друга. Ой, колесо спустило. Ура! Посмотри, что в корзине. Пора разжечь костер. Молодец! Нажми на съедобные грибы. Мухоморы нам не нужны. Нажми на съедобные грибы. Мухоморы нам не нужны. То, что нужно. Молодец. То, что нужно. Правильно. Молодец. Молодец. Помоги карамельке поймать шишки в корзинку. У тебя очень здорово получается. Класс! Хорошо. Класс! Хорошо. У тебя очень здорово получается. Хорошо. У тебя очень здорово получается. Хорошо. У тебя очень здорово получается. Хорошо. У тебя очень здорово получается.